Все, пошли отсюда. Все, кефтами. Шо за тяги кефтами? Шо за пахотные тяги? Почему здесь в инвентарь нельзя даже этот... Ой! Чуть ноги не сломал. Так, все, выносливость бережем. Ты куда? Тут проход какой-то есть. Это я первый раз его вижу. Это, да, кстати, мы всегда не плавали. А это с аквалангом, наверное. Да, это с аквалангом возвращаемся. Я нифига не вижу теперь. Ладно, сейчас. А все, я вижу все. Я вижу выход, Дима. Дима! А в Sons of the Forest есть типа убийство стелсом, чтобы прям ваншотнуть? Там есть пистолет с глушителем. Ну, точнее, глушитель. Что? Который можно Ну, я надеть знаю, на что там пистолет. пушки типа есть. Так, а куда Там нам есть идти? дробовик, снайперская светло. винтовка, есть современный арбалет, есть современный лук, есть дробовик. Про снайперскую винтовку я уже говорил. Да. Гранаты есть. Ты типа и граната. Так, Пошли. В путь дорожку. Вот она наша родненькая. о, веревка я могу Вот она. скрафтить. Подожди. Сейчас будет. Палка Я и... замерз. А тут нельзя что ли этот скрафтить? Я прям Всё. очень сильно замерз. А я почему-то мне нормально. А вот же костер есть. Зажги. Так, а чего у меня так палок мало, нифига себе. Так, все, у меня теперь стрелы еще есть. А, тут есть палки. А здесь можно, кстати, сейчас, подожди, проверочка будет. Сейчас. Я прям даже не буду спойлерить, просто проверка. А, я думал, здесь можно эти нарубить на палки. Ой, Не, здесь- это в Sons of the Forest такая тема. Ой. Это, по-моему, рукастый или кто кричит. Не-не, это серые кричали. О! Он сюда, Подожди, я в сейчас него пойдет. бомбу кину. Давай. А я молик. Я промахнулся. Вот ты глупый. Ай! Я побежал. Ай, я сейчас разобьюсь. Меня загасили! Илья, помощь твоя нужна. Красава. У меня, правда, плохо мне. О, все, я побил. Плохо тебе. Сейчас, у меня Плохо молик мне. один есть, я его так и не использовал. Если что, просто на веревку сбирайся и... А, он сюда-то Он упал, дундукнем. Он упал. Плох. А он жив Он еще. еще жив. Я в него снова кинул молик. Ты забыл его зажечь, Илья. Вот я дундук. А он, по-моему, умер. По звукам. Если он не умер, то это все капец. Я спускаюсь к нему. Вот черт. А я сам себя зажег, да боже. Да, бля. Давай я спускаюсь, если умру, то плохо. Да нет, не спускайся, он там, он прям возле веревки. Ну придется, чё. Я с ним буду так сражаться тогда. Он тебя быстро загасит, он мне с одного удара пол хп мне снес. Давай, Илья, у тебя мало времени. Да, он меня убил. Серьезно? Да. Чего? Нет, остался все-таки. Главнокомандующий, голова полководца. А, он уже забирает, если что-то Yes, I make them all out. And we ablaze the fire, make it burn them. We mash up
будем сжигать трупы или попозже? Да нафиг Или- они нужны сейчас их таскать, блин. У нас уже и так это... У меня лично полный рюкзак этих. Ты понял. У нас там Да. дырки в крыше. Так, нужно покушать еще. Оп, нет. Наконец-то бензопила. Сейчас такой кайф. О, я мандаринки нашел, кстати. Мандаринки. Да. Ну, я их так называю. Я, наверное, еще 20 минут, и все, а там скоро приехать надо будет. Капец, Окей. имба лютая пила. Правда, жрет много. Его уронил. Дима, поможешь мне крокодайла замочить? Сейчас, подожди, мне написать нужно срочно. Хорошо. Занятой, так сказать. Чё? Серьезно? Ой. Короче, Дима, ты не поверишь. Рассказать, что случилось? Что случилось? Короче, я крокодилу сейчас в голову попал со стрелы. И он типа взял в воздух, улетел. И приземлился вот. И костюм. Кто здесь? Да, здесь все с нами. Йоу. Окей. Погнали. Да, здесь все с нами. Даня, Настя, Мотя и Костян. И у нас висит что-то. Ты тут? Алло. Я здесь. Прием. Так. Я построил костер. Вот пошли за мной, я тебе покажу, Илья. Пойдем. Давай, Пошли за мной. пошли. Что я Смотри, сделал? что ты сделал. Я его убил. А, Не-не-не, вот сюда вот. да нормально выглядит. Это типа укрепление. А ты слишком его далеко поставил, из-за этого костер не поместился. Поэтому он торчит теперь так. Зато укрепление есть. Грохочет гром, сверкает молния в ночи, а на скале стоит Дима Кузов и кричит: сейчас поймаю тебя я, и будет очень весело. Не знаю дальше, что мне даже спеть. Ты все бревна просохатил. Ты шо, все бревна просохатил. Я стол вообще-то построил нам хавой, чтобы. Я его доделал. А чё, поспи, может? А то ночью что-то... А, ты убежал. У меня уже руки синие. Я уже весь синий, Илья. Илья, я все выпил. Хочу я себе синий гений Ламборгини. А, я тоже что-то мерзну. Пошли, давай, поспим и эту сушилку сделаем еще. В смысле, ты все достроил, что ли? Нет, надо поспать, а то я тоже что-то мерзну. Я вот про это говорю. Ты зачем достроил? Я хотел достроить. Я ничего не достраивал. А, стол-то? Ну, прости уж. Так случилось. Блин, мясо-то мешается, когда его мухи уже сожгут. Кто там по писуне будет? Так, я погрелся чутка. Давай поспим. Побуду. Вот, с буковки уже. Есть шкура оленя? Есть, сейчас я дострою. Ты палки, поэтому. А, у меня одной не хватает. Не, еще 11 тебе не хватает. А, палки. Всё, спать Ну, сейчас, ложись. давай.
3-то надо подождать. Но. Ну, все. Вроде в одежде, а мерзну. Как чё? О, у меня фул показатели полные. Все прям все идеально практически, кроме хавчика. Так, палки. У меня есть мешок для палок. Я вот сейчас пойду за бревнами. Я надеюсь, они не исчезли никуда, Дима. По-моему, исчезли. А, нет, вон есть. Или исчезли. Сейчас. А что, они реально со временем этого? Все. А, нет, Что вон. это? Я думаю, бревна со временем исчезают. Сейчас поймаю тебя там. И та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та. Грохочет гром. Сверкает молния вдали, а на холме стоит безумец и кричит: сейчас поймаю тебя в сумку, и сверкать ты будешь в ней. Мне так хочется, чтоб стала ты моей. Эй, Блин, все такой голос сейчас Костян, был. Данилай, Матвей, Мотя, Настя. Йоу, Костя, ой, Костя, спой что-нибудь такое, ну, прям рэпчик, чтобы был. Эй, кто здесь? Да, здесь с нами. Кто? Эй, йоу, окей, погнали. Да, здесь с нами Даня, Натя, Мостя и Костян. Ой, тут серые и одна вума. Не, имба мне нравится. А тут 3 бомжа, 4, и они на меня сейчас нападут. Они пока что стоят и приглядываются. Чаем по головам расставим. Лови в хэт. Изи. А, они меня, типа, этого, в броне игуаны считают за крутого чела, видимо. Они на меня не нападают почему-то. Да что такое здесь бревна летают? Что за дичь? Какой-то трэш в выпуске творится. Серьезно, я, короче, сейчас такой смотрю, и бревно в меня летит. Да я тоже видел, бревно летает. Сейчас поймаю тебя в сумку. И сверкать ты будешь в ней. Мне так хочется, чтоб стала ты моей. Топорик для сумчится, то полю, то круче. О, а вот он и олень. Да просто бревна. А, он сбежал. А, тут бомжи. Тебе 3 аборигена пробежало только что. Да я вижу их. Лишь дебил. А они меня не видят, я в броне этой хрени. Сейчас поймаю деву в сумку. Надо. Они меня тупо... Ой, они меня заметили. Все с нами. Йоу. Окей. Все здесь с нами. Ой, ай-яй-яй, меня бьют. Тут до хрена Дима помогает, тут аборигенов 8. Я тупо к тебе бегу. Тут 2 серых, тут 9 аборигенов, 9, я насчитал 9. Мне дом достраивать. Дима, я к тебе их веду, я к тебе веду. Сейчас я... Заходи домой быстрее. Там вообще капец, ты не представляешь. Я их сейчас буду с окна выстреливать. Все, сидим, пердим. Ща, я... А вот они бегают. Капец. Такая жопа просто, я обосрался. Тут взял, привел их домой к нам. Гостей незваных. Они дом-то не сломают, точно. Теремок впустите. Кто в теремочке живет? Кто в невысоком живет? А, мне палки. Это я, мышка на русском. Это я, зайка, попрыгайка.
Да блин, где это? О, всё. А их... Сейчас я бой честный приму. Или Давай. нет? Я за Давай. тобой дверь закрою. А, сейчас, подожди, я броню только одену. Выходи. Сейчас я броню только одену и приму. Все. Да, а с броней это каждый может. Давай, все, выходи. Ой, Я открыл дверь. Давай, все, выходи. давай. Да Илья, я открыл. Да Илья. Где кто? Они все испугались меня, изи, изи вин. А нет, там их до хрена еще бегает. Че их так много-то? Их... Посмотри вдаль, посмотри на тележку. А, все, они разбежались. Короче, там вообще капец, они бегают как на футбольном поле. Подстава. Я их всех перебил, короче. А нет, еще не всех. Да чё их так много? Чё за дичь, Дима? Ты чё, какой-то рейд включил, что ли? Какой рейд, я ничего. Тут вообще капец, ты не представляешь их сколько. Они все бегут и бегут. А, или это те бомжи, которые на нас нападали, вот. Я могу вообще быть Я забиться. иду. А, они друг друга калашматят. Давай, Дима, тут вообще капец. Я дубину взял. У меня такая заруба тут, ты не представляешь. А, кстати, тоже дубину возьму, я что-то туплю. Все. Дубина вообще имба за 2 удара сносит, только если по голове. Серых? Да. Синих. Сейчас поймаю тебя. Сумку, и к Диме козы его отвезу. Не надо, пожалуйста, не везите к нему. Че? Фига не прыгает, она просто... У нас сейчас я это сгорит. помню, я помню, вот доллар 20 рублей стоил. Илья, ты меня слушаешь вообще? Ты посмотри на меня. Я помню, вот в наше время доллар, вот хпу на тебя, хп. Фу, бездельник, посмотрите на него, бездельник, бездельник. Ты зачем за собой камни кидаешь? Это дорожка из хлеба, типа. Идешь камни высираешь, нормас. Мамон ходячий. Как... А что это за пещера, как думаешь? По-моему, здесь находится этот... Илья, я умер, подними меня, пожалуйста. Я тоже. Что это было сейчас? В смысле? Ты тоже умер? Да. Илья, спускайся потихоньку. Какой бобер? Бобер. Я ни хрена не вижу. Чё за Какой хам? бобер? Я не знаю. У тебя звук какой-то сейчас был, бобер. Чё за А халупа? у меня, Как... у меня просто телек в комнате включен, там хрень какая-то идет. Ой, мужик голый. Я боюсь голых мужиков, у меня фобия. Он сюда бежит. Дима! Димочка, медведь, научи меня пердеть. На него вообще ничего не действует, Дима. От него так уворачиваться, видимо, надо или с лука стрелять. Да, кстати, с него с лука. Да ты беги! Я тебя прикрою, у меня хп еще много. А, у меня этого-то нету. Я, кстати, могу сделать бомбу. Можешь меня прикрыть? Без проблем, все. Сейчас, я бомбу быстро сделаю. Все, Дима, у меня бомба есть. Беги. Пельмень горящий. Я сейчас я кинул, беги. Сейчас Аллах бабах. Все, я его взорвал. Хрена с него крови. Да, я его Аллах бабахнул. О, тут ящики есть с динамитом.
Хочешь, я фокус тебе покажу? Какой? Нет, не надо. Я шучу, Не шучу. О, заяц. Вот сука. Да пошли отсюда. Ой, черепаха, гаси ее. Вот. Выкинь его нахуй. Ай, кто? Ай. Еблан. Дебил. Дурак. Ты чё, мамы дома нету, что ли? Да, нету. Полбесище. Ты ему сказал? Сука. Он мне Ты почти можешь меня еще все. раз ударить? Подожди, ударь меня еще раз. Сейчас. Он мне все хп почти снял. А, почему ПВП-то включен? Подожди. Еблан. Я же... И живу. Дебил. Урод. Пошли детали от этого. Мушкета золотаем. Я, кстати, с черепахи панцирь сетовал. Чем? Че ты говоришь? Мушкет? Еблан. Дебил. Еблан, блядь. Дурак. Нет, это очень явно звучало. Хорошо, что... Я надеюсь, у меня запись моя с микрофона включена. Если она не сохранится, я просто орать буду от боли. Этого бабку-то ту, которая фу, говнищем, блядь, воняли. Помню, которая посередине дороги шла. Да. Фу, говнище. О, фига смоукинг. Ай! Ты дурак, что ли? Дубина скореросовая. Хрена мне Ты так шеи. отлетел мимо, я поворачиваюсь. Ебучку и ты дали. лежишь на полу. Я это заснял.